И снова здравствуй, зритель. Очередная сказочка. Ну, или типа того. Лингам бога Шивы. И спустился бог Шива с гор да с холмов, в очередной раз обретя самого себя. Да набрел на некое собрание индусов, где поневоле и задержался. Сидят на бревне на поляне мирсколицый злой и завистливый молодой раджа Шанкар, в округе называемый не иначе как Шанк, за недобрый нрав. Крайне лживая, лицемерная и завистливая, не блещущая умом и красотой ни души, ни тела Чучундра. Милая и добрая дева Шанси, излучающая благостный свет, и напротив, на пеньке, восседала некая жадная до чужого и вакханально озабоченная старани по годам матушка Лакшми. Увидав бога Шиву, матушка Лакшми со всей дури человеческой ухватила его за лингам и другую запчасть божественного тела. «Моя!» Восхищенно возрилась матушка Лакшми на лингам бога Шивы. «Надо же, какое чудо!» В восхищении по-доброму подумала милая дева Шанти, заулыбавшись, излучая благостный свет. «Почему это не мой лингам?» Очень громко и с искренней завистью подумала Чучундра. Смерив завистливым и недобрым взглядом лингам бога Шивы, молодой раджа Шанкар подумал. «Почему это не мой лингам?» Примеряя его на себя. Долго длилось незамутненное здравым смыслом действо. Долго и с завистью взирали на лингам бога Шивы злой и завистливый раджа Шанкар. Небогатая умом Чучундра и крепко держащая лингам и другую запчасть божественного тела Шивы матушка Лакшми. И только добрая и умная Шанти просто восторженно улыбалась. «О, вакханально озабоченная матушка Лакшми, отпусти меня по собственной доброй воле. Ждут меня Натхи Шиваиты по всему миру. Идти мне надо!» Тихим, нойсовым голосом попросил бог Шива. Но вцепилась еще сильнее Лакшми в лингам бога Шивы и мыслями взмолилась о помощи своим языческим богам, роду и берегине. Да не помогли они вакханально озабоченной матушке Лакшми, ибо только истинный Натхшиваит на индийской поляне может рассчитывать на помощь Божию, поедая мухоморы под ситарные рифы Самамерта. И пошел бог Шива по горам, холмам да полям, свободный и новорожденный. Середина июня, 3 июля 2012 года, 19:05, Лёля, чай на эльфе. Эй, зритель! Поставь лайк, пожалуйста.